Ну вот пришлось прерваться, мои дорогие. Я извиняюсь. Почему? Потому что доставка должна была здесь для работы мне. Там свечи и все такое. Должны были завтра доставить, доставили сегодня. Я поругала их. То есть ты же планируешь работать, а они тебе доставку несут. Ну, за сутки раньше принесли. Ну, на 2 разобью видео. Склеивать это долго, интернет плохой. Подвисает все равно. Так что там кто-то пишет: я вас очень уважаю, ответьте мне. Не во мне дело, дело в интернете. Понимаете? Так. Что, давайте вернемся. Фиолетовая. Во сне на вас были что? Шепотки. Сидят какие-то женщины, две женщины-сплетницы. И вот здесь у меня идет такое ощущение, все-таки фиолетовое, да? Вырвали из потока буквально меня. Опять же, эти женщины находятся с вами в одном городе. Женщины-сплетницы. Эти женщины... И вот когда вы, может быть, они рядом где-то с вами живут, или прям караулят вас, когда вы выйдете куда-то, да, ну, на работу на ту же пойдете, или куда-то по своим делам, да, здесь женщины-сплетницы. Все время такое ощущение, что все время вам идет в спину начитка. Магический жезл, да, в спину начитка. Спите, опять эти две сплетницы какие-то... Здесь заговоры, шепотки какие-то. Шепотки и опять же в спину, пожелание в спину и пожелание и ночью вам все нашептывает на ухо, какие-то внушения делают, чтобы вы забрали болезнь их детей на себя. Вот эти две бабы за вами как будто шатаются даже по дороге. Где вы куда-то идете на работу, и еще здесь у вас магическая война с двумя какими-то женщинами-сплетницами. Говорю, в спину все время начитка вам идет, и еще идет ночью, шепчут все. У них больные дети, за то, что они на вас нападают. Какие-то подарки вас и ваших детей забирали. Здесь у них там больные дети сейчас. И все шепчут. Вместо того, чтобы угомониться, да, угомониться. И внимание своим больным детям уделить, они все шепчут вам в спины и всю ночь шепчутся. То есть шепотковую магию, заговорную магию применяют, чтобы вас победить. У вас магическая война с этими двумя дурами, а у них больные дети. Надо с детьми рядом посидеть, а они все за вами гоняются, вам все шепчут в спину. И ночью, ну да, там детей надо беречь, а они, сука, все за вами бегают. Тяжелое положение у них с детьми. Большая тяжесть, дети сейчас болеют. У ваших двух соперниц. Соперницы находятся, это не люди по интернету, это те, кто могут за вами в спину вам шептать. Вы куда-то идете, они таскаются за вами и шепчут вам в спину. Дети болеют. Две дуры какие-то. Вот здесь надо ребенка поддержать, они, блядь, за вами, вот как вот не материться, а они за вами бегают и шепчут вам. Может, детей своих будете уже лечить, а? Долбанутые. Очень тяжелое положение с детьми у этих двух сплетниц. Здесь люди могут быть с вами, живут где-то по соседству. Или работают с вами, потому что у них все время есть возможность шептать вам в спину. Здесь опять звезда. То есть вы являетесь звездой для этих людей. Шизоиды. Вот тут надо детей лечить, за детьми смотреть, а они за вами, блядь, бегают и вам в спину шепчут. Что это? И вы виноваты, там больной ребенок, надо за ребенком ухаживать. А они за вами бегают. А потом, кто виноват? Вы виноваты. А дура такая мать может за ребенком не бежать за вами, в спину вам не шептать, а сесть с ребенком, посмотреть за ребенком. Ребенку уделить внимание, любовь материнская может, даже просто любовь материнская может ребенка поднять это. То есть у ваших врагов, у двух вражен, две бабы,
рогатые какие-то дуры тут. Сплетницы это могут быть люди с работы, но те, кто работают с вами в одном помещении, да, или в соседнем помещении, конкуренты в работе. Эти люди могут еще с вами жить рядом. Куда бы вы ни пошли, она вам все время шепчет. Получили удар по детям. Вот ребенок, вот ребенок. И все равно они за вами бегают. Шепчут вам в спины. Испепелить ваше древо рода. А вот то, что тут ребенок сгорает, да, вот никак ума не хватает детей полечить. Катарсис вам хотят. О, тут еще кровавый Джон вышел у нас. Ты кто еще? Боже правый. Шайка-лейка вся собралась. Очень сильно получают по детям две сплетницы, женщины с работы или какие-то соседки. Не смотрят за детьми, бегают за вами. Вы понимаете, да? Там дети больные. Горят температуры, а они за вами бегут. Вам в спину шепчут. Тут ребенка надо лечить, тут ребенком надо заниматься. Двое детей. У каждой бабы хотя бы по одному ребенку есть. Вот дуры есть дуры, а виноваты вы. Так, здесь какой-то кровавый Джон, который буквально еще, это одна история. Здесь вторая история пошла. Тут с вами не один человек борется. Что будут попытки? В первом случае, две бабы, которые бегают за вами по пятам, шепчут вам в спину заговоры свои, шепотки, проклинают вас ментально. Во сне тоже проклятие идет на вас ментальное. Бабы с работы или же соседки две. Но они как-то вас видят, потому что они видят вашу спину. Так, есть еще какой-то кровавый Джон, император, да, который хотел ваш род испепелить и который хотел катарсиса, да, чтобы вы как-то ушли на тот вот через... Сломали себе шею, спину, ноги и еще что-то. Ты еще кто? Он тот, кто сейчас на страшном суде у богов. И он тот, кто судил ваш род несправедливо. Здесь еще род вас испепеляли. Древо рода вообще сгоревшее у вас. Испепелял ваш род и отправлял на суд богов какой-то тут еще император, который кровавый Джон тут возомнил. Ну тут и я вот... И мы защищаем себя и своих детей. А ты кто? Вот король мечевой, королева пентаклевая. Но это здесь ваши родители. Я бы сказала, здесь ваши родители. И бойня была с каким-то императором, кровавым Джоном, которого руки по локоть-то в крови. Человек судил неправильно ваш род, человек в вашем роду делал смерти катарсис, да, видите, сломанные шеи, сломанные позвоночники, сломанное все. Но он сейчас ничего не делает, он сейчас на суде сам. Я правильно понимаю, что вот этот ничего не делает? Ну, две дуры есть какие-то, которые своих детей не лечат. А дети там с температурой сгорят, если они не успокоятся. Если своих детей лечить не будут. Две дуры. Слушайте, вот когда детей касается, у меня аж паника ну не паника, а злость начинается. Детей своих нянчите, детям своим внимание уделите. А они все за вами, вас победить. А дети там болеют. Так, и здесь вторая история пошла. Кровавый Джон. Ты на суде богов? Да. Там смерть и огонь. Ёпсель-мопсель. Мужик этот, как кровавый Джон, вот видите, он военные действия, он тут повелевает, он там сам себя короновал, сука. У него смерть и огонь. Человеку идет огненная смерть за то, что он когда-то несправедливо изничтожил ваш род. Человека руки по локоть в крови.
Вас тут могли, ну, ментально заточение сажать. Вас могли тут и у кого-то, может быть, и в ментальное заточение, а у кого-то ваши родственники могли сидеть на самом деле. Астуды делали когда-то, Геката встала. Геката и Калли встала. И Геката, Калли и еще здесь египетская сила. И закрыла вас на замок. Нельзя вам сделать огонь и меч. Да? Тут у вас испытание. Знаете, вы тут... Вторая история. Вы прошли тут огонь и медные трубы. Я бы так сказала, да? Как там говорят? Огонь и медные трубы, кажется. Ну, ад на земле свой вы точно прошли. Сейчас встает на вашу... Ну, вот мы... Это также богиня Маат, Хатхор, египетская сила, Геката, Хатхор, Маат, кого мы призываем. Через богинь темных мы работали. Они поставили защиту на вас. На вас нельзя сейчас. Вас ни огнем, ни смертью, ничем не взять. Опять же, это через руны еще. Это может быть и богиня Хель. И здесь множество богов темных, которые поставили защиту. У нас стоит защита. Соответственно, вот этот, у кого тут по локоть в крови, руки, кто ваш род выжигал. Причем несправедливо. Как это сказать? Знаете, приговор выносил в вашем роду. Вот мамы как-то могли, бабушки там, дед побил бабушку, ну, как картинка какая пошла. То есть, чтобы в роду сами себе причиняли вред, да? Бабушку там дед побил, у бабушки там что-то с позвоночником, вижу, картинка. Там у кого-то, в общем, смерти такие. Через раковую опухоль, через кто-то сам себя уничтожил, кто-то в тюрьму сел, тут изводили род. Вот этот сейчас мужик, он император кровавый Джон, он сейчас на суде богов, вас нельзя ничего с вами сделать. На вашей защите сама смерть стоит и огонь. И мощные защиты встали. Вот только две дуры еще какие-то за вами таскаются тут. Здесь, знаете, еще вот сюда вернусь пока, да. Здесь вот эти женщины могут быть кто? Если у вас есть мачеха, ее дочки. Мачеху там наказание идет. Или те люди, которые вас усыновили, да, удочерили. Вот у этих людей очень сильно идет наказание. Там они были, знаете как. Вот и третья ситуация, еще сейчас вот объединю. В любом случае у вас великолепные тут защиты. Например, ваш папа, третья ситуация, каждый берите свою только. Ваш папа женился второй раз. Знали вы об этом? Не знали. Я, например, 5 лет назад только узнала, что у меня там сестра есть сводная. Вот так и вы, как будто знали, кто-то и не знал. У отца еще были вторая семья. Там мачеха пришла одна со своей дочкой, вторая дочка родилась совместная. Вот здесь вот такая еще история. Совместная дочка есть. Это вам как бы двоюродная, ну, сестра, ну, сводная. У кого-то брат сводный, у кого-то сестра сводная. И вот эти люди, когда пришли в ваш род, но здесь, опять же, если все объединяем, да, в одно, потому что история может быть и целостной. Был еще какой-то мужик, кровавый Джон, да, вот я его по-другому не могу назвать, у которого руки по локоть в крови. Он приговор сделал вашему роду. Папа мог здесь тоже уйти не своей смертью. У папы, соответственно, есть дядька, брат его. Братья, сестры там есть у отца. И вот эта мачеха, она со своими детьми. У кого-то 2 дочки, у кого-то сыновья. Каждый свою ситуацию, понимаете. Она вошла под покров вашего дядюшки. Вот здесь еще может быть и дядька. Дядька, который должен, по сути, вас защищать. Вы тогда получаете старшая дочь, старший сын вашего родителя. Но там еще магия была и на этого дядьку от вот этой женщины, которая пришла в ваш род.
Вот у кого-то это две соперницы с работы, которые за вами гоняются туда, шепчут вам все в спину, у них больные сейчас дети. А у кого-то это ваши сводные сестры, сводные братья. Еще так я скажу. Вот у много людей много историй. Много людей, много историй. Но есть вот еще, кто создавал препятствия всему роду. Здесь может быть дядька военный, здесь вот эта мачеха могла быть где-то среди военных. И эти люди очень много вам проблем создали в жизни. Вот этот, тут даже больше не папа, это больше дядька, который не защитил вас, который был вместе, а ты был вместе на пару с Джоном вот этим. Он как будто тут священную войну против вас устроил. Но подзюкивала тогда вот та женщина. И вот эти сейчас больные дети, понимаете, да? Еще раз повторю. У кого-то это две женщины с работы, которые все время шепчут вам в спину. У кого-то это соседки, которые пытаются вас победить тут. А у кого-то это у вас родовая программа. Это сестры двоюродные, сводные. Так, поясни, дядька и Кровавый Джон, вы вместе? Да. Да. Они вместе. Черный кот. Это неизвестные люди. Это люди из вашей семьи, которые на вас нападали. Вот этот вот дядюшка, да, он военный может быть. Он может быть КНБшником. Он может служить в каких-то, военный. Но здесь не врачи. Ну, может быть, врачи, 15%. В основном здесь будет военная династия. Вот, например, ваш дед был военным, дядька этот военный. Но они вот вместе, да, с вот этим Кровавым Джоном принесли приговор вашему отцу и вам, как ребенку вашего отца. А ты-то что сюда лезешь? Ты что лезешь? Облака, он сам задурманенный. Он сам задурманенный, колдунья какой-то. Колдунья императрица, та, которая встала... Здесь вот этот ваш дядюшка, да, он задурманенный той женщиной. Здесь у отца, скорее всего, вторая семья есть. И вот она своих детей пропихивала настолько в вашу родовую программу, да, убивая вас, пропихивала своих детей. И вы могли в детстве болеть. Сейчас болеют у них внуки, дети, все болеют там. Вот здесь еще история. Третий вариант, третья история, которую мне показывают, объединив, если все это. У кого-то мачеха, у кого-то приемные родители, у кого-то, может быть, и ваша собственная мать с вами так очень плохо обходилась. Но здесь больше не вариант, что ваша мать. Здесь больше мачеха, здесь, может быть, дядькина жена, которая хотела, чтобы он на вас как вот... Но они приговор вынесли вашему отцу тут и матери. А эта женщина всеми силами отворачивала вашего дядьку от вас. Может быть, это его жена, а у кого-то мачеха. Тут много вариантов. Может быть, даже в детстве этот мужик хотел вас забрать к себе. Ты хотел? Да. Он в детстве очень даже хотел к вам, видите, но на его сердце поставили остуду. Здесь вот этот дядька военный какой-то, да, еще, который потом объединился с этим. Ему поставили остуду на вас, как ребенка вашего рода. Но это не папа. Здесь дядьку показывают. Женщина, которая рядом с ним, или же мачеха, да, которая пришла, она поставила... Или вот смотрите, даже если вы... Еще один вариант, что, надеюсь, послушайте, все поймете. Если ваша мама пришла со своим ребенком, да, вот вы как ребенок этого рода, да, папа женился на вашей маме. У мамы уже была вы мальчик или девочка. Потом у них были еще совместные дети. Тогда вашему отцу ставили остуду на вас как на ребенка.
Но больше здесь опять отцы, здесь будут 15%. Здесь дядьки, которому поставили остуды на вас. Чтобы он за вас не заботился. Поставила или женщина его сестра, ну, может и сестра. Вот видите, сказала так. У отца вашего как и брат есть, так и сестры есть. Может быть, сестра поставила остуду ему на сердце, чтобы он за вами, как за ребенком, а вы как остались одни. И ребенку, вам, ребенку, сколько бы вам сейчас нет, 50, 70 лет, вам 40, 30, вам нужно было, чтобы вас кормили, кто-то за вами смотрел. Но человеку поставили остуду. И эти люди, вот этого дядьку вашего-то тоже одурачили-то очень даже. Потому что он объединился с кровавым Джоном каким-то вот тут и пошел войной на вас. Но у него остуда стоит на сердце, чтобы он вам не помогал. Ну, у вас великолепнейшие защиты. Я просто хочу докопаться тут. А что ты хотел? Воздух. Страсть, да. Судьба. У вас сейчас судьба очищается, мои дорогие. Ну, здесь вас, запаковывали, у вас время воровали, делали какие-то тайные заговоры на вас. И люди, опять же, из семьи, но семья больше будет отцовская. Вам здесь закрывали вторую чакру, чтобы у вас продолжения рода не было. Потому что тут отцовская ветка, хотели продолжения. Здесь отцу приговор вынесли. Здесь у вас род изводили, но дурачили вашего дядька, тут принимал участие. Дядьку вашего дурачил вот этот кровавый Джон, который рядом с ним. И или его жена, или папина жена вторая. Там какая-то еще темная история есть, да? А что они отцу-то приговор вынесли? Здесь как священной войной родственники на вас шли, добро и зло попутали. То есть не понимали, где добро, где зло. Через исламский эгрегор устраивали вам усыпальницу. Через исламский эгрегор устраивали вам усыпальницу. Связывали на вас, очень много было магии именно исламской. Чтобы отправить вас на тот свет, чтобы вас... Узелковая магия. Вы сами тут воительница тоже у меня. Или за вас стала воительница. Смерть снимали и рабские ошейники снимали. А еще есть измученное сердце. Не только с вас, а еще с дядьки снимали. Снадобьем. Дядьку вашего каким-то снадобьем тут напоили. Мы что, дядьку чистили, что ли? Господи Боже. Дядьку чистили? Сила, да. Мы много трудов приложили. Болели очень сильно. Башня разрушения. Да, здесь и вы чиститесь, и дядька чистится. Арабские ошейники полностью почистили или надо... Еще у вас тут сила сдирали когда-то с вас вот эти все защиты. Сейчас что? Сейчас только шепотки. Вот этот кровавый Джон приговорен, на суде богов он. Он ничего тут сделать не может. Вот за вами смерть стоит и огонь. Еще надо чистить. Вы сейчас в чистке, но можно еще как 2-3 дня, потом можно еще мороки почистить тоже. И чистка от кукол Вуду. Здесь как будто еще что-то есть. Остатки, знаете, как будто тут есть. Но у вас сейчас в целом хорошая защита, но какие-то старые программы остались. Ваш вот этот кровавый Джон, он уже на суде богов. Выходит сейчас все ситуации, у вашего дядьки исцеляется сердце. Потому что здесь дядюшка военный, дядюшка человек тут известный. У кого-то может быть папа, но папа 15% мне говорят. За вами сама смерть и огонь стоит, понимаете? Здесь много мусульманской магии на вас было. Когда через узлы, там дуют на узлы, там эти замки закрывали.
сейчас сама смерть за вами стоит. Ну, смерть это мы руническую магию делаем. Богини Маат, Хатхор. Мы много работаем сейчас с миром мертвым, божествами мертвого мира, богами мертвого мира. У вас сейчас хорошая защита. Враги наказываются. Но есть вот у кого-то это сестры сводные, да, какие-то. А у кого-то два человека, две женщины с работы. А у кого-то две... Ну, то есть, смотря какая у вас история. Людей много, я вам много рассказала вариантов. Возьмите каждый свою. Во сне тут еще нашептывают. И за вами попытаются все время бегать и в спину вам шептать. Но здесь вот... Сейчас у них дети больные. За то, что они на вас нападают, у них дети очень сильно болеют. Но они опять со своими детьми не сидят, они снова и снова бегают за вами и шепчут вам. У кого-то две соседки, у кого-то две женщины с работы, у кого-то это братья и сестры сводные через отцовскую ветку. Вот так скажу. Услышали, у вас сейчас мощная защита, но постоянно пытаются вам что-то нашептывать во сне. Внушения какие-то делать, понимаете? Им подарком болезни детей. Но опять говорю, чихали они на своих детей, они зациклены полностью на вас. Ненормальные, сумасшедшие с работы, соседки или сводные какие-то тут сестры, братья. Уже их дети болеют, не успокоятся, там вообще будет хана. И здесь еще есть кровавый Джон, вот этот, которым уже на суд богов идет. Их дела все выходят. Там дядюшку, папу, остуду делали на их сердца. Смотря какая у вас история. Каждый знаете свою ситуацию. Сейчас у отца тоже исцеляется остуды. У отца, у дядюшки, те, которые живы, у них исцеляется сердце, чтобы к вам стали мягче. Все равно здесь тоже борьба за ресурс идет родовой. Розовая. Так, секунду. Что здесь делают? Здесь кровавый Джон уже ничего сделать не может. У вашего дядьки или у папы исцеляется сердце. Он уже сам на суде богов. Но вот есть вот эти две женщины, сплетницы, с работы, соседки, а у кого-то сестра, которые все время шепчут вам в спину, ходят. Вам нужно тут защиту поставить от шепотков. От проклятия в спину, ментальную чистку можно сделать. Ментал почистить. Так, розовая, что у вас тут? Кладбище. Опять мусульманская магия. Сегодня я Луну как мусульманскую магию вижу. Через мусульманскую магию тоже здесь вам делали привороты. Через исламскую магию. Привороты делали через исламскую магию. Привороты через кладбища. Через исламскую магию полностью обнулены. Здесь опять же могли на могилах мусульманских работать. Здесь могли замки, веревки и вся прочая мусульманская магия. Она очень сильная тоже считается. Привороты через это было, через кладбище привораживали. Полностью обнулилось. Ну, давайте секунду. А что они тут у вас привораживали через кладбище? Мы же смотрим, что будет. Попытка будет. Попытка. Да, я аж забыла с фиолетовой. Попытка приворожить опять ваш какой-то ресурс. А что они хотят приворожить через кладбище, через исламский эгрегор здесь? Полумесяц это исламский эгрегор. Чего они тут хотят у вас опять приворожить? Ну, оно обнулено. А на что нацелены? Это 2-3 дня. Опять сделать привязку какую-то к вам. Что за привязку? Развести дороги с вашими молитвами. Тут, если вы читаете молитвы заговоры, здесь пытается через исламский эгрегор развести вам дороги, привязаться к вашим заговорам, к вашим молитвам. Чтобы что? Чтобы притаранить вам какой-то подклад на вашей дороге, а вы чтоб сидели и ждали.
Но очень сильно боятся вашу ведьму. Вот опять второй раз выходит. Очень сильно боятся вашу ведьму, которая видит и в этом мире, и в, знаете как, в пространстве видит. Очень боятся вашей ведьмы. Или вы сами такая ведьма, ведьмак, который видит пространство. То есть это шаманизм тот. Да? Когда мы видим, что происходит в астрале, в ментале, делаем чистку. Очень сильно боятся глаз вашей ведьмы, которая видит и в астрале, в ментале, что происходит. Привязаться через кладбище, через мусульманскую магию, что-то там вязали, какие-то узлы, мои дорогие. Когда это было? Ну вот в течение 4-3 дней. Вчера, сегодня, завтра, да? У кого-то была попытка, у кого-то они попытаются. То есть привязать вас как-то к могилам. Может быть, какие-то замки буду делать на могилах. Чтобы привязаться к вашим молитвам, чтобы вы не могли очиститься. Но, сука, бояться страшно вашей ведьмы. Ведьма, страх и ее глаза. Ведьма все равно увидит. Знает, что увидит, да. И тогда что? И тогда башню снесут подарком царевне Жабе. Что будет? За ее работы, за сплетни. Ну, руническая магия наша стоит на защите. Нельзя вам ничего сделать. То есть мы ставили замки защиты. Очень страшно бояться вашей ведьмы. Попытка будет бояться меня. Или вы сами тут такая ведьма, которую боятся. Или у вас есть ведьма, которую боятся. Ну, я свои расклады смотрю, поэтому про себя говорю, да. Хотели бы принести вам на дороге подклады, земельки, водички от мертвецов, привязать какими-то, пристегнуть вас какими-то замками к могилам, чтобы молитвы ваши не работали. Но, говорю еще раз, у вас есть ведьма, которую они страшно боятся. Ну, не ляжет оно не ляжет. Оно не ляжет. Есть защита круговая, работа не ляжет. Мгновенно по башке прилетит подарком переход. Попытка будет привязать вас к каким-то могилам. У кого-то вчера, у кого-то сегодня, у кого-то завтра. Да? 3 дня вот эти я смотрю. Попытка будет. Притащить вам к дому, к подъезду какой-то земельки, к работе, кого они знают, где вы работаете. Но оно обнулится, потому что мы чистки. Посмотреть можно будет здесь чистку от приворотов. У нас там есть чистка от приворотов, опять от кукол Вуду тут. Там чистка, где я говорю, что снимаем черные замки. Любые колдовские замки снимаем. Я не помню, как эта чистка называется. Так, сейчас, давайте, я не досмотрела. Вашу ведьму тут страшно бояться. Или вы такая ведьма. Ну, вы не страшная ведьма, вы красивая ведьма, но когда вы что-то увидели, какую-то магию, вы любую магию снимите тут. Так, да, по звездам. Карта мира. Ну, 2 карты обнуления. Есть опять у вас звезда, которая по карте мира вас очистит все время. 2 карты шута. Не получится. И даже если они пробовали делать уже магию, те, кто уже сидят сами раздетые, голые боссы. Люди, которые когда-то вас откуда-то изгнали. Изгнали из дома, изгнали с работы. Здесь какой-то мужик, который полностью обнажен. Мужик какой-то любитель женщин. Мужчина может быть и маг. Колдун, который сейчас обнажен, и при попытке на вас нападать, он сразу в свою глотку получает 2 удара мечами. Считал когда-то вас очень легкой за добычу. Хоть мальчики, хоть девочки меня смотрите. Крадники делал. Вашей здесь жемчужина белая. Крадник вашего магических способностей родовых. Вы преодолели эту ситуацию. Мороки тут тоже надо будет почистить, мои дорогие. Мороки. 3 карты обнуления. Вы все мороки обнулили. То, что вас изгоняли, обнулили. 3 карты обнуления. Ну, вообще шикардос.
Здесь еще можно мороки дочистить, мои дорогие. Что тут? Где этот третий хочу? По жизни все, что на вас шло, вы 3 карты дурака. То есть все, что не пытается делать сейчас, у вас стоит мощненькие защиты. 3 карты обнуления. Попытается на вас какие-то опять замки поставить. Прицепить к кладбищу. Можно посмотреть вот еще одну чисточку. Там, где я говорю, что мы замки снимаем. Это, я не помню, это... Она в общем доступе. Это 2 или 3 чистки вперед. Колдун, который считал вас легкой добычей, хоть мальчики, хоть девочки. Вот, кстати, тут может колдун, который тусовался возле вашей работы или возле вашего дома где-то. Колдун без защит, колдун, видите, ногу под себя, под... Колдун, которого вот парализовало, кстати, о котором я говорю. У вас такой тоже есть. Вы его видите, не видите, но я своего вчера видела. 3 карты обнуления, представьте, да, дурак. Все, что делали на вас когда-то, все обнуляется. Попытка вчера, сегодня или завтра вас привязать опять замками к мусульманской, тут мусульманский, через мусульманский эгрегор, все попытки слетят. Но этот человек давно с вами воюет. Сколько ты лет достаешь человека? Сколько тут? У кого-то 2 года, говорят. Ну, что-то я не верю. Где эта колода? У кого-то 2 года этот мужик вас достает. Колдун, вот он, колдун, видите? Такой весь великолепный, тут такой весь из себя. Он тут не только колдун, он тут маг. И вот этот маг сейчас в каком состоянии? Вот таком. Доработался. Я же говорю, квазимоды. Какими бы они сильными не были, ну пусть мне понадобилось 9 лет войны, ну, получил, не хочет успокаиваться. И ваши также. Так, ты сколько лет воюешь? Вы тут королева кубковой, король кубковый. По справедливости. У кого-то 9 лет. Да? Нет, это здесь даже 11. Нихера себе. Даже 11 лет. У кого-то 5 лет, у кого-то 11 лет, у кого-то 2 года этот мужик вас достает. Колдун конкретный, который сейчас без защит сам. Вы король кубковый, королева кубковый, но он нанятый был. Все, он складывает тут свой меч. А куда? Что ему делать? Он уже тут парализованный. Квазимода тут у нас. 3 карты обнуления. Великолепно. Что они попробуют сделать? Бесполезно. Но, мои дорогие, можно еще раз посмотреть. Потому что попытаются вас каким-то пристегнуть к каким-то могилам, этими узлами привязать. Ну, мусульманская магия — это узлы. Потом дуют они там на них, что-то там говорят, херню какую-то. Здесь желательно посмотреть вот от кукол Вуду, или мы делали с вами чистку, как там, любую, то, что закапывали, да, фотографии там закопаны. Вот эту можно чистку еще посмотреть. Ну, 3 карты обнуления. Все, что они делают, бесполезно. Он сам уже еле живой, там на него справедливость ложится, которая его уханькает. А что тут? Здесь мороки. Вот в 3 можно мороки еще почистить. Морочные программы. Так, вот здесь еще что? Белая карта. Нету у него. Мужик теперь, вот я о чем я вам говорю. Вот этот колдун, которого мне показали. Ну, у вас есть свой такой. Мужик сейчас не может заработать. Ну, он больной. Он сейчас болеет, он парализован. У него головники, у него нет денег сейчас. И никто ему не даст кусок хлеба. Почему я вам так сказала? Потому что вот я, когда он делал программу вам, чтобы весь мир от вас отвернулся, чтобы все люди с вами воевали. Здесь хоть мальчики, хоть девочки. У кого-то показали, он с вами с 11 года воюет, у кого-то 11 лет, у кого-то 2 года, у кого-то 5 лет показали. И вот как от вас когда-то отвернулись родственники, дети, мужья, сыновья, там, девочки ваши, племянники, тетки, отвернется весь мир. И он голодный, холодный и больной. Он все это пройдет на собственной шкуре. Вот спрашивается, зачем тратим время на вот эту всю херню? Вот каждый из нас, да, вот мне жалко время. Тут вашего колдуна нахлобучило не по-детски. Ну там, слушайте, дверями хлопают. Правду говорю. Я всегда говорю правду. 3 карты обнуления.
Вот он. Дерзкий, наглый, борзый. Царь земли, пуп земли. В каком он состоянии? В болезненном. Ну, будет попытка. Почиститесь еще раз. Денег нет, болезни, не знает, где на кусок хлеба взять, а еще надо лечиться. Человек пройдет всю страшную историю, которую прошли когда-то вы. Потому что таких историй, как вот вы пишете, у нас с вами судьба схожая. Ну, по жизни-то ситуаций не так уж и много, да. Схожие 3 карты обнуления. Вот здесь можно еще почиститься от кладбищенских порч. У нас там есть и безоплатные чистки, и оплатные. Сделайте еще одну чисточку. Попытка будет, но он уже... И вот этот вот самое страшное, сейчас вот этот красавец, он никому не нужен будет. Мы нужны, пока мы здоровые, красивые, когда мы можем сами зарабатывать. А когда мы становимся беспомощными, даже дети ищут, чтобы выжить, они могут вставать на сторону другого родителя. Почему? Потому что там сила, потому что там будет помощь. Ну, это, знаете как, шкурничество, но все-таки за свою шкуру, чтобы выжить. Вот здесь у этого человека есть, скорее всего, ребенок, который тоже ему не даст ни копейки денег. И это опять же, да, вот, из борзого наглого превратился в кого? А почему? Потому что делал плохие вещи. Ну, заработал в какой-то момент, покуражился, ну, 10 лет ты покуражился, да. Преодолели вы все равно. С трудом мы преодолели с вами ситуацию. 3 карты дурака. Представляете? Ну, будет попытка еще раз вас куда-то там пристегнуть. Почиститесь. Чистка от кладбищенских порч. Там, где я говорю, что мы снимаем все колдовские замки. Полистайте. И сделайте чистку еще одну. И еще хуже прилетит дураку этому. Как бы человек, знаете, выше головы своей не прыгал, получит то, что делал. Так, вот такой был расклад. Придется мне на 2 разделить. Вот мне эта печалька, но ничего страшного. Знаете, еще сделали нам интернет в этом месяце, да, подешевле, но считайте, что этого интернета нормально и не было. Я говорю, зачем делать интернет дешевле, чтобы его нормально не было? Ну, вообще мутят наши что-то власти. Походу, людей народ драконят специально, что хотят получить, не знаю. Там налоги обложили страшными. Просто так это все не закончится тоже. Вот, а для вас вот такой расклад был. Кому нравится, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И подписывайтесь на второй мой канал Амира Сакральные знания. Там тоже сегодня будет у нас расклад. Вот такие вот дела. Подчиститься нужно, в эмоции не впадать. Живем, радуемся жизни. Жалко время на эту войну. Каждый из нас, вот сколько вас у меня тут на канале, каждый человек имеет какие-то способности. Кто-то, вышивать крестиком, кто-то что-то делает своими руками, кто-то картины пишет, кто-то стихи пишет, да. Кто-то шьет. И хочется потратить это время, вот которое мы на войну эту тратим, магическую, да, чтобы что-то создать, да, в этой жизни. Ну, приходится вот отбиваться. А уже на творчество, как говорится, остается немного времени. Мои дорогие, там вы пишете, обратите на меня внимание. Я обращу на вас внимание, но если у меня будет интернет. Что-то вот эти дни, я не знаю, что тут творится. У нас мечеть сгорела, у нас Ледовый дворец сгорел, не сгорел, ну, частично. И поэтому нам тормозят интернет. Странные вещи происходят. Ну, как говорится, будем надеяться на лучшее. По возможности буду всем отвечать. Это не я тут не хочу с вами общаться, это тут обстоятельства. Ну, будем надеяться на лучшее. Ценю, обожаю, уважаю. И всем пока-пока. До следующего видео.